генерал армии, герой России Анатолий Квашнин. Он руководил Генштабом вооруженных сил в 1997-2004 годах. До этого возглавлял объединенную группировку войск в Чечне, а в 1999-м участвовал в планировании операции по взятию аэропорта в Косове. Ему было 75 лет. Свои соболезнования семье и близким генерала направил Владимир Путин. В Кремле отметили, что президент, цитата, взаимодействовал с ним на протяжении многих лет, всегда высоко ценил его профессиональные качества и геройский дух. Об этом сообщил пресс-секретарь президента Дмитрий Песков.